Блять, сука, нация все в средних веках, веках блять. Нация. Да, сука, скандинавы, которые нахуй даже этнос еще даже не знали, что они скандинавы, они какой-то хуе нации уже оказались. То есть этносы еще не открылись, но нация уже появилась. И похуй то, что первая нация это после французской революции, по факту Франция это первая нация. Вот похуй. Но у скандинавы оказывается, уже нации стали. Я говорю, с этого нахуй выпил. Чуешь, ты а... мне сразу слова говоришь, какие я сейчас начинаю флешбек ловить из навчания, типа, Я дуже давно лексику на сегодня не А у тебя какое образование? В классов классе закончил. В 7 вот. И в седьмом классе тебе, наверное, пытались рассказать, какие нации в средних веках были, да? Uh, так, про скифов, так хорошо. So, Случайно там классный. тебе не говорили нацию по Донбас, там, типа. Давай, Донбас. Мне uh, сказали тогда, что Донбас поражен, как не горе. А, uh, понятно, ну, не. Ну, Донецкая нация, блядь, хули тут скажешь, блядь. Ну так, еще там про... Роз... Роз... Розповідала про людину Кумну, uh, вот. але то вже в інших Роспитание. Я уже спрашивала, ведет ли он дополнительные уроки. <свечный> не, не, не. А, <свечный> а Дух <друг, свечный> твой занимается, ты пишешь, занимается, он знает, знаю, в каком уроке началась Друга Святого. А кто именно? Мой одногруппник? Ну так, знакомый. Как ты его да. знаешь? Я у него такой не спрашивал. А как ты сам думаешь? <кнопкиваю> я еще, когда началась Вторая мировая? Ну так. 1 сентября года. Так не, он знает, что не. А я, я, говорю, я что, ебу, я что, я у него такой не спрашивал. Не? Не, не, я имею в виду, вот как ты думаешь, что... А, как я думаю, так? да хуй его знает, может, ты знаешь. Ну, давай так, <laughs> человек в хуй, давай так, человек в хуй поиграл, хуй его знает, может, и знает. Я это разумею. Просто сейчас с этой пандемией, войной, понимаешь, типа, трошки где ты стала, как я бы правильно сказать, не хочу образа, но трошки тупишь, этим... я понял. Ва, Я тебе умоляю, я с, я тебе первых хочу сказать, смотри, я к женщинам обращаюсь мадам. Здесь большинство думают, что это оскорбление и даже не смущают, что мадам это офице, это, это в приветствие, или, то есть уважительное обращение. Уважительное ну, що... обращение. Вот. Да, ну, мадам Мадемуазель, суть не меняет. Имеется в виду, что это официальное обращение с уважением. Но многие здесь думают, что это какое-то оскорбление. Ты хочешь сказать э, о глупых детях? Да тут, блядь, взрослые такие тупые, как маленькие сибирские. блядь. Да ну, да, <связывая> не завжди. Не, ну понятно, что не всегда. Ну, много есть таких. Есть. Yes. Ну, то зрозумелось. <связывая> Ладно, Но тоже к так. тебе язык, такой вопрос. Язык, да, язык нормально подвешенный. Да, да, есть Смотри, к тебе вопрос. А, есть ли, не секрет, с чего у тебя начал софетиш на, на Фёдоровича? Да, да, да. да. А, с чего, с чего, блядь, ну не знаю. Не с елкой случайно, елка, Ё... ялинка, чека, как он там, как... блядь. А, не зараз... секундочку. Блядь, ты же <свечный> не помнишь этот мем с елкой? <связывая> э, не, не, конечно, Манавин Дурачи на аккаунте есть. Он, да, бля, сейчас я чекну, пос посмотрю. Ты шо, ты шо, дивитесь? А? Не веришь, а Фома? Нет, ради нет. интереса, ты шо, дивитесь? Это добро, что Ёлка, блядь. Да, так вот, че у тебя такой фетиш на Януковича, если не секрет? спецоперация. Ага. Типа ты тупишь за Яника, да? Не, nee, ты что, гонишь, или что? Какого Яника? Яник mm -hmm. чуешь? Ладно, все, это я, все, я понял, это я тебя, короче, с другим типом попутал. Сорян, блядь. Был, это... короче, тут один Чепушило, тоже с Януковичем, но типа сам с Донецка. Ну как, это он, как я говорил, он, Опа. он такой. Ну если понимаешь, если у тебя Степ, то у него ж там этот Янок, это ж типа блять, икона, ёбаный рот. Я понял, да. Не, давайся Врод, что-то трих и подобное Януковичем, Мане, але Були спершу, до принципі, похуй вже цю тематику закинув. Було виявлення людей, які підтримують, коротше, Януковича. От. Тому що, ну, в общем, це довго розтаха, але я думаю, це зрозумів. Єда. Мне всегда логика ломается, когда все говорят, тут при Януковиче доллар по 8 был, а при Кучме он был по 2. Ну почему-то никто, блядь, не вспоминает, Красавчик. Сука, доллар по 2 гривна, блядь. Красавчик, я ж... Знаешь, такое ощущение, как будто цифра 8 им приносит удовольствие, типа, блядь, бесконечность у водорода. Такое, зачем, блядь, взял 8 гривен, перевернул, блядь, бесконечность. Думаешь, ебать, бесконечно долларов, блядь. Ну, Януковича был, по-моему, по Э, не, было по 8. Не, наверное, смотри, когда ему Ющенко передавал, наверное, было по 6, а потом в его каденции взросло по... Там 8. было по 4 с копейками, а потом быстро выросло до 8. Ну, вот, ну все понимают. И очень-очень Глав... очень, очень быстро было. А, -а, -а. А, гла а главное, что 8 было. Вы же не понимаете. 8 а — я... это тайная цифра. А я... Вы же понимаете, не... чтобы американцу купить гривну... Не, чтобы американцу купить, блядь, один доллар, ему нужно 8 гривен, блядь. Mm -hmm. Я взагалі, наприклад, тут ты згадав, я згадую Ющенко. Ющенко, точнее. Ну, просто при Кучме трошки не це, я, потому что Кучма тоже начал там дуже баловаться, когда был президентом. Я тебе хочу сказать, у нас все это по факту хуйню стартали. Я лично на мое мнение, самый меняемый, самый меняемый из этого всего лагеря, это был Порошенко. Да пусть меня не захотят. Да ну, блядь, как сказать, в принципе, не знаю, там монета с двух сторон. Не, понятно, он проебал, конечно, судебную реформу он проебал. И реформу полиции он проебал. Но, например, реформа децентрализации у него вышла успешно. Поэтому. Ну, понятно. Там и пикселька пришла, блядь, а не дубок. Ну, это уже военная реформа. Но все равно, типа, как говорится, у него было и позитивное, и негативное, но... Уж если так взять из всех, типа, я лично, мое личное мнение, типа, я ж не навязывают, Для меня он был самый уменяемый. Из того, что можно было выбирать, правильно сказать. Ну да. А как ты попередник Порошенко. Подожди, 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 извини. Я отвечу, тут мадам, мужчине. Ну, работаю из завода, и что дальше? Ну, вкусные конфеты, блядь. Всегда Си, на Рошан. А, давай а, дальше по, говори. По порядок Рошан, ну, тебе. Янукович? Не. То еще между а ними А, Ющенко? Не по Саратову. Серед... А, блядь, за кого-то, за Турчинов, что ли? О, Турчинов, красава. Так он же не президент, он временно исполняющий Ну, обязатель. ты часовый ее ну, Так и что он там, бля, побыл, побыл, месяц и все. Самообразование это отличная тема, Крым, мадам. Подожди, Крым, подожди, сейчас, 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 подожди, я отвечу, тут я тебе... Э, смотри, по поводу самоврядования, я тебе так отвечу. Если тебе было легче от того, что все деньги шли в Киев, а потом Киев сам решал и распределял, сейчас этой корни как бы нет. Ну это же благодаря этой реформе. Вот, а теперь отвечу тебе насчет э, Д самая знаменитая. -те. Я тебе открою такой маленький, маленький секрет. Может, ты этого не знал, но будешь на всякий случай знать. Э, даже те европейские санкции, которые были на Россию торгуют с Россией. И Россия каждый день получает по более чем миллиарды евро от торговли с европейскими странами. что ты на это скажешь, мужик? Как бы. Знаешь, я тебе скажу, что это все игра, а мы тут пешки. Вот так вот. Так вот, насчет Турчинова ничего не скажу. Типа... Если говорить, что он проебал, тоже слишком заувалировано, потому что вопрос, а что бы ты делал? Вот писал себя на месте Турчинова. Чувак, блядь, спиздил все золото, э, валютные резервы, съебался, э, армия у тебя, блядь, разъебанная, блядь, всю у тебя, блядь, в пизде, блядь. И у тебя отжимают Крым, при том, Нихуя, нихуя давай. Суд... Нихуя, нихуя, все, нихуя. он заложник, ситу... ситуации. Типа. Вот понимаешь, смотри, как, вот как, как тебе можно обращаться? Что я не говорил на тебе. Витя, как в принципе, можешь. А, ты Витя, витя ну, окей, вот, Витя, хуй с тобой. Смотри, Витя. Да. Короче, Витя, понимаешь, турчина, может, и парень неплохой, но он сам выбрал сезон. остаться в истории Украины э, пидорасом, понимаешь? Тут типа ты нихуя не сделаешь, но к нему пидораса, ты получишь, понимаешь? А ты знаешь, Дэль, зараз? Не, не ему не, не смотрел. <къем> ну что ты скажу? Дивися, ти говориш, типу, ну от він, а що б ти зробив, бо він же ж не це не той. Дивися, людина. А, блядь, що, сука, з вулиці прийшов, чи що, блядь? ніхуя собі, типу, це людина, яка. так людина, это ж, ну, типа, не, какая-то якась там з вулиці прийшла, ему кажуть, все, будешь ну, такий, это понятно, я просто тебе имею в виду, что смоделирую ситуацию, поставь себя на его место. Не разъебано, тоді в Крыму было достаточно войск, чтобы подобить. просто не бы сделать заказ. и... тут, и, тут, смотри и, тут, резко расширяется фронт на Донецке, с учетом того, что даже с присутствием наших войск, даже те свидетели, которые были, говорили, то что они все были готовы открыть огонь по русским войскам. Угу. Понимаешь, я тебе говорю, про, э, смотри, Флор. проблема Турчинова, что смотри, проблема Турчинова в том, что он сам согласился стать пидорасом, понимаешь? имеется Понятно. в виду, что любой, кто бы взял бы в то время Страну в управлении он бы получил бы клеймо пидораса. Понимаешь? Любой, неважно. так может Турчин... може Турчинов тоже співпрацював с Януковичем, когда с этого якин поехал. Можливо, навіть не с Януковичем. Я не буду, а... я не раз... смотри, я не разбирался за Турчинова. Если вывести дискуссию о Турчинове вот так глубоко, ну, я буду просто бекать, мекать, и нюхайте тебе даже в этом не скажу. Да они, я ж тоже в принципе, я так просто, чисто накидаю думкой. Меня, ну, вас Я пишет, не... может, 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 Смотри, могу... давай так, давай так. Партия регионов завязана была с многими. Я не удивлюсь. Вспомни того же Анчаренко, блядь. Конечно. Этого. в Одессе будет два, два, языка типа русский, типа вся прочая куча. Потом он стал, блядь. естественно. В... Потом, Я ж потом он говорил. стал в блок Петра Порошенко, потом в Европейскую Солидарность. А теперь он всех, по походу, хуй И а Зеленского, вот, типа, и... Зараз він хвостом ходе, виляе, он хвостом ходит, валяет и показывает. Понимаешь, у нас вот это на, вся... На, на Укра... люди, як, да, да, да. Хлопец для військових хроби, тому что що? що? Выбор, військовых... ага. наверное, скоро, Может, Я він, так думаю. Він, Він показує для військових, типу, ось ми за військових, я роблю все для військових, не виходить, але він, блядь, для військових, типу, щоб показатися отак. От от. Роб... Okay. По подібну смотри. тематику, як Зеленський, тому що це да. все актуально, тому смотри. що це TikTok. Так, э, да, так, да, так. Да. Ну, смотри, який прикол. Вся наша політична еліта, всі наші э, партії, які опозиційні, не опозиційні, всі зав'язані з друг другом, вони Вот і вся проблема, ну, можливо. Они всі связаны з друг с другом. Тобто, возьми, у нас там сколько? П'ять партій, если я не ошибаюсь, голос, слуга народу, Європейська Солідарність і що вроді ОПЗЖ, кстати, ОПЗЖ, блядь, так. Да. Опа, <реш> блять, это вообще. Блять. А, їх же закрили, но они є. Ты ж понимаешь, їх закрыли, но вони есть, блядь. Это типа, знаєш, как... какая-то неубиваемая хуйня. І тебя вроде убили, блядь, ну ты живой. Це знаєш, як за кладовище це писало, типу а, суд, Хлопцы виграли, щоб його закрили, але його не закрыли ніхуя, поняв. Uh -huh. Так же самое типа за партию, То есть с партиями, на жаль, я не знакомый, точно количество я тебе не скажу, потому что... Да они вроде, на удивление, кури. что они вроде второе место получили, я, ну я не я буду себе... пиздеть, Ну вроде второе э... и третье место, я тебе больше Звите. хочу сказать. Э, давай я сейчас открою, чтобы типа не пиздеть, Они сейчас Нет, нет, ресурсы, типа? ну извидки информация, mm. Какие ресурсы. А когда были парламентские выборы, я тогда смотрел. Ну, я даже не просто ради интереса хочу себя перепроверить. Так, а парламентские выборы, ну, типа, кто? Я имею в виду до войны, понял? Когда они в раду заходили. Так, может, что-то, надо идти, но я сейчас... ще. Знаешь, я что скажу, пока ты зараз смотришь. Mm -hmm. Другой друг, световой был бы интернет, люди бы настолько охуели, что они... это, это просто пиздец, понимаешь? А я, я, я представляю, сколько немецкого солдата, который делает селфи, блядь, в Варшаве. Так, ну, ну ты, а, смотри, так. А, Партии Зеленского 16,5%, Европейская Солидарность 12,6%, партия Азов 10,8%, партия Бунанова 10,7%. Партия... А, кто, а кто Азов тогда возглавлял? Не, не, это, это сейчас говорится на момент 3 февраля 25-го. Не, да, да. Те, да, те да, партии, партии которые могут быть. Сейчас, партия Гончаренко 42 2 партия Байковщины 5 6, партия 3 штурмовая 6,3, партия Притулы 24 августа 7,3, партия Разумкова 7,7. 7 Кстати, ОПЗЖ, ПЗЖ. Э, ага, сейчас. Э, о, о, кстати, сейчас ОПЗЖ уже нету 25-го. Да. Угу. Да, значит, ты правильно сказал. Сейчас, сейчас, сейчас. Партия Залудного. ёб твою партия Залужного 26 и Так, э -э -э да, уже их нету. Что ну, имеется в виду, правово, не, нету в плане, да? плане между те опрашиваемыми людьми, то есть те, кто делал. Ага, вот, Стипи. вот. А вот, например, подожди, вот октябрь 24, партия Зеленского, партия Бать... Батькивщины, Европейская Солида. Бля, да. Та, Юля, -то, Та, Юля, Та Юля ж не успокоится, даже пока, она, нет, пока она не попробует. Она она... А, это, понимаешь, это женщина. Это женщина после... Не, не, она взагали хода, мадемуазель. Ну ты же понимаешь, что... А, вот как ты думаешь, вот я тебе задам прямой вопрос. Как ты думаешь, где лучшая медицина? В Израиле, в Германии или в Украине? Я думаю, там, где она ликуется. Ну, я наш в Україні, потому що если в Україні смогли блідочуди звука на огня слапать, то я вважаю, що наші медицина не наука. Ну, звісно. А взагалі вона відвідує в Так, що там в чаті за безглузда балачка? Піднімайтесь и будемо говорити. Будемо серйозні теми піднімати. О, кстати, вопрос. Может, знаешь, может, нет. Знаешь, что такое луганський, Андрій? Чу, ч, чесно чую, але mm -hmm. не можу пригадати, тому що. Ну, ну, В общем. Бокс... Добре, короче, деякі моменти крайнім часом. сталося забуватись. типа, Понял, Не, я сейчас принял. могу найти, в принципе, Луганский. Ну, посмотри, я, я, просто по нему хотел вопрос задать. О, вот, вот увидел, в 21 году АПЗЖ занимала пятое место. Да, пятое место, а, все, ладно, они, а, скати... А, они скатились, все, ладно. я, я почему-то просто... думал... Это какой-то блогер, типа, да. который из Луганска вода типа, блогер какие-то? да, нет, ну, он, типа, са, ну он типа сам за Украину, но он типа против политики украинской. Вот. Так, ну сейчас что-то есть. не, не, не знаю, может где-то какие-то резко попадались, не, не. <рес> не знаю. До Лисовского не ходи, чому там что страшно? Та ні, зайду до нього, типу, там же ж не, не секта, вони не зачікують мене. Ну, так, ти понятно. знаєш, блядь, там чуваки, то обіжені на жись. Коротше. Ва, там е... тупо поняв чат, я з ним розмовляю, веду діалог. До речі, зроби мені комплімент, самую українською, типу. А веду з ним це до... ти, ти, Лу... ти, ти за кого, за Луг... це ти за говориш? Я щось не Ні-ні, я не за Луганську, за Лісовську говорю. А. Ага. І цей... Э... Блядь, нього чат максимально, сука, я не знаю, я думаю, я щас... Офігію, <traff> в общем. Э... Максимально пропитаною чорствостю, типу, от, як собаки, типу, точніше не собаки, а як <lug> mm <animales> кайоти якісь. На, на, на Люси, коротше, Лісовський, тіпо, сказав, да? Нет, ні не, я имею в виду, Лисовский сказал, типа, вот, оно так должно быть, типа, как привержение гору, типа, где ты что мелеш там, чи еще что-то, типа, и...". А то я, ну, вопросы задаю, и валитися. валиться. тут такие тематики мне вкидывает, типа, какие там, не... <сcoff> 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 не знаю, чувак вроде умный, но <сcoff> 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 ты же самый час тупий, блядь. Да, раздвоение личности в современном мире. Это умный, но на деле тупой, блядь, как Валина Ладно. А, ты вообще, так понимаю, с Украины, правильно? Да, известно, что с Украины. Да, вот. Ну, я имею в виду, I'm, ты сейчас I'm, в Украине. Я из Украины, Борис. Я из Украины. Что Не, типа, а сейчас в Украине или нет? Или вы uh, Я в Украине, на выезды из Украины. Но, Навпаки, приехал. Mm. Понимаю. Uh -huh. Аналогично. Аналогично. Я Лисовскому сказал, типа, чувак, ну, такие, блядь. Да нет, нихуя. В общем, в общем, да. Ты сам в Загалирок, я так понимаю, где-то там в районе двадцатки. Блядь, угадал практически, 21 было месяц назад. Ох, нихера себе, Ванга. Ну, тебе? Ну, ты же сказал за бакалавра, понял. Ну, я понял, понял, тебе сколько? Висим. Серьезно, цепь, я считаю серьезно. Я считаю серьезный. Я тебе 20. кажу 8. То есть, типа, был просим 20-28. Понял, нормально. Ну, конечно. Не таких как <laughs> подажанные в этом патче. Так, мы заняли эфиров взагалі то тёмки-бомки, <laughs> вот у да, мені шикарно, осознялось. у меня мала приготовила ужин, я просто сейчас плиту помыла, пока вы тут балакаете, я вас слушаю, плиту помыла. Это это, типа, это когда-то когда случай, когда когда дети была, была неплохая инвестиция. <laughs> да, да, я ловлю кайф уже, да. Но не забывайте, как... так не всегда. Иногда, иногда, иногда бывают такие случаи, где это не оправдывается. Да. Чернобыль, дивишься? Чув ну, слухом может. Чернобаева... А Вальнов? Вальнов, правильно? Вальнов, Вальнов. Да, это, да, Вольнов, конечно. В тик, не в ТикТоке он попадает. Есть не такое, не да. да, как там русские матеря орут. Мне, кстати, понравилось, когда ему типа типочки с Министерства обороны типа. О, во, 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 Бля, я не знаю, <Complex> насколько это сука, реально правда, блядь. Есть в натуре, если это не пранк был, если это честно телефоновало ему с Министерства, то нужно Блядь, это же реально был. Для уточнения, Нет. для уточнения данных. Сука. Это <Це> пиздец. Ну, да, да. Было такое, блядь. А мы еще из Мвд их звонили, блядь. Тоже был случай. Я там какой-то звонил, блядь. Ну вы же знаете, что у вас записывается? Да знаю. Путина пидорас, блядь, хуйлой, блядь что то ли хуйло его что-то сказал. Типа это все на бумажечке. Потому что, он говорит, звоните бумажечку, блядь, девочку себе засуньте. Ты панчика знаешь? О не, этого нет. Тебе это в натуре периодично, именно в каких-то словах, Навального, и почему я загадал, потому что у тебя бывает Навального, по похоже, такие в Я ты знаешь такого ютубера, Мармока, блядь? Да нет, я честно, дуже. Ты не смотришь, я понял. Ну вот у меня это я умел его голос выразить, Ну это только популярный молдавский блогер был в то время. Владимир Панчак? Не, не, не. Не, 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 я на комментарии Марго. А, я все понял. Никакой серый, читающий шасси, да и дед. даже уже за улетание фразы, понял, выходит все. Привет, приветствую вас, ребята, приветствую вас из города Баку, из Азербайджана, приветствую вас, ребята. Здравствуйте. Здравствуйте, здравствуйте. Аллом, православная. Бажаю, что у вас это за, что у вас за, за медведь, фотография? Это 110 килограммовый хаски, 110 килограммов весил. Ну, -килограмм у нас это сейчас. медведи обычные. У нас это медведи такие обычные. Да, он со мной прожил 11 лет, ребят. Что дальше? Собака вообще конкретная, е-мое Собака, это член семьи, я так понимаю. Это мой брат, я так скажу. Понял. Младший брат. Братиком был. Он был братиком. Он был хороший. Я бы сказал, конечно, сказал бы шутку, если бы это был другой эфир. Ну ладно. Здесь еще день можно, если что. Да нет, тут все свои человек хороший, с доброй душой. Я понял. Типа, шутка была. Но... Ну да. Он был мне брат. Он мне был всем. У меня четыре так... сына. У меня четыре сына. Четыре сына. Подожди. Он... Оль, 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 Оль. Это ж наша, правильно? Понял? Mm, не помню. Это просто человек с хорошей, э, э, хорошей да. стороны, с да, хорошей да, души. Да, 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 да. Да, да, спасибо. Давай. Да, а да, а это а наша то, ну, с мамой, да. А, ага, все, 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 все. А то мы ж, как бы тут, ты знаешь, как бы разошлись, это потом было бы как-то неудобненько. Лесо. Да. Нет, я сегодня, л я, сегодня вообще... я сегодня был, я, я, сегодня был, ребята, я вам такую вещь скажу. Я сегодня был на русском стриме, на русском стриме. У русских был. И вдруг я спел песню. Ой, лузи, червона калина. О, я колена". Я такую песню спел там на стриме. Меня выкинули. Конечно, что, блядь, это... Чагос ваша, славная Украина! Я эту песню а, спел. Я песню Вы своим детям. Меня... Представляете, в меня сын... В Азербайджане, в Азербайджане, я учу своих детей украинскому языку. И вот как раз Одна женщина сделала мне такую хорошую вещь, просто... А у ну... них армянского не учили, а все остальное не важно. Нет, слушайте, да, армянский язык тоже нужно знать. Нужно знать язык врага, понимаете? Дело не в этом. Да? Но когда я русской женщине сказал, вот она мне хорошее дело сделала, я должен был ей сказать спасибо. Я ей сказал дякую Ее как будто кипятком облили. А... на самом Да! Деле, и на самом-то деле, когда вы сказали, что типа, нужно знать язык врагов, типа, армянский, я не думаю, что вы лавашей боитесь. Армянских. Ну, армянский лаваша нету. Это азербайджанский, это турецкий. Разве нет? Чистый... Не, не, не. не армяне типа, придумали? А, а что тогда вот это, я в АТБ вижу, это армянский лаваш? Что за наебка тогда? Это, это, они, у них... Да, это типа маркетинг или что? Ебать, да, ты да, на стуле да, подказанный да, да. на язык. Подожди, ну сейчас на тебя подпишусь, сука. Не, мне просто интересно, почему тогда, сука, в АТБ блядь, армянский? Я дуже Лаваша, поважаю... А Лавашах, Лаваша. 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 Так, Лаваша. так, короче, люди, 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 люди. Я поважаю а, в Армене, в Грузии, в грузине, ц -ц -ц все всем дякую азербайджанцев, Нет. но Слушайте, мое сердце бомб, я что я хотел сказать, остановись, Оль. Я ближе то да, все-таки я, я, короче, еще вернусь. А да, подожди, Оль, тут, тут, важный, тут важный вопрос, а почему лаваш-то армянский, если его не армяне придумали? Сука, придумают? я пошел, ну вас за жопу. Хорошо, я отвечу на твой вопрос. Почему лаваш говорит «армянский»? Ну, слово лаваш переводится сначала, что это значит? А я ж не, я ж не знаю, я я и спрашиваю, почему тогда лава, почему вот лаваш называется армянский, а если его не пойдем. армяне придум? Пойдем в Карабах, пойдем? А что там в Карабахе делать? Что такое слово Карабах? Мы, мы уже его взяли, мы он у нас уже, в Азербайджане. Он у нас. Не, ну, ну типа Карабах это ну,